Все в социальных сетях уже тысячи раз говорили о том, что сиропы от кашля нельзя применять во время кашля. Но что, если я скажу, что сиропы от кашля могут помогать от кашля? Вот это поворот! Но при этом я все равно не буду никому их назначать, потому что в данной ситуации действует не действующее вещество, которое находится в данном сиропе, а сама субстанция сиропа, потому что это сладковатый, немножко висковатый сироп, который механически защищает слизистую горла и немножко уменьшает воспаление. Таким же или даже более лучшим эффектом обладают обычные рассасывающиеся леденцы или мед. Поэтому, в принципе, назначение сиропов от кашля нецелесообразно в данной ситуации, потому что стоят они достаточно дорого, а эффекта от них достаточно мало. И при этом ни в коем случае не забывайте, что сиропы от кашля не только небезопасные, а потенциально опасны для детей младше 2 лет, потому что у них из-за особенностей дыхательных путей, а именно их узости, может накопиться такое количество мокроты, что им становится трудно ее откашливать. Плюс эта мокрота является хорошей средой для развития как раз-таки пневмонии.